Это не объект, это 80 тысяч квадратных метров. Это как 11 футбольных полей под одной крышей. Зачистка, побелка, покраска и все по сложным поверхностям. Это не ровные стены и не чистые потолки. Перед началом почти месяц согласований, потому что здесь важен каждый этап, каждая зона и логистика работ. Такие объемы — это уже не просто малярка, это управление большим промышленным процессом. И к таким объектам нужен особенный подход.